Це правда, що вам не давали этот зал для проведення вашого зображення? Нам дали письмову відмову про те, що ми можемо надати зал, але після 9 грудня. А на момент мирного зібрання відмовили фактично, ми стояли всі на вулиці, поки не приїхали журналісти, фактично, які попросили бути присутнім голову міської а ради. А чому не мотивували відмову? Що зал був зайнятий в цей день чи що? Ні. ні. А хто підписав відмову? Гіжан. А Гіжан, можете, можете показати? її? Так, є. Скажіть, будь ласка, Ігор Степанович, чи правда, що люди просили цю, це, це приміщення для зборів і ви відмовили їм в наданні цього приміщення не для не зборів? Ви не відмовили? А вони звертались до вас? Так. Як ви відреагували? Ну, дав відповідь. Що написали в відповіді? Можна дізнатися? Ви ж їм не дозволили, тому що вони були сьогодні на вулиці, Я, вони мені так сказали. Я не відмовляв. Це неправда. Це неправда. Ви розумієте, що ця будівля належить громаді і будь-який час громада може зайняти цю будівлю, якщо вона не зайнята іншими міропицями. Наше клопотання щодо проведення загальних зборів можу повідомити наступне. Що стосується проведення зборів саме в залі засідань Чопської міської ради, то прошу вас розглянути можливість проведення заходу після 9 грудня 2016 року в зв'язку з проведенням чергової сесії Чопської міської ради. Тобто сьогодні у них була сесія, зал був зайнятий. Я так, правильно зрозуміла? Так, так, так. Ну і я дзвонила Ігор Степановичу і сказала йому, що ми три роки без опалення, ми ще декілька годин можемо постояти і на вулиці, якщо ви нам відмовляєте в цьому залі, ми будемо. Люди будуть стояти і на вулиці в зимовий період. Що відповів? Що? Ничего не ответил. Однажды, когда, э, когда э, организация КМКС попросила, не помню, кто или Ливика, или Оскар кто-то, попросили письменно зал для проведения своей конференции, отчетно-выборной, да, какой-то конференции с КМКС, и тогда э, царь тут дала указивку Буркушу, шо, чтобы он от, отказал им, чтобы не дал ему зал. Я и он, и он не дал им зал. Он попросил, он своими руками боялся, он попросил Луговую, бы она его подчиненная. И Луговая ему написала ответ, что зал они не могут дать, идите в клуб, как идите на три буквы. Э, и вот этот момент был основным, детонатором в том, что потом дальше произошло. Произошел конфликт, выбухнул конфликт, и там уже было национальное педагрунтие. Зачем делать такие вещи? Ну для чего? Вы сейчас наступили на те же грабли. Ну что здесь? Проблема в том, чтобы люди попросили а зал. Да он пришел, открыл, все. Подождите, а что я вам создалась ситуация, что мы кому-то отказали. Конечно, отказали. Конечно, отказали. Игорь Степанович отказал. Он сказал после девятого, у нас девятого сессия. Ну, он считает, что он не отказал. Но сегодня как люди стояли ввиде. на улице. Что я как обычно, ввиде. Ввиде звучало. звучала. Раздавиться Вид по Видповедь звучала так. В 11 часов. Было объявлено, что сборы будут в 11, по крайней мере, я так видел. вид Наш... по виде им не дал и дозвел на сегодняшнее собрание в зале. Я его уже сфотографировала, этот ответ, он у меня есть, я его сегодня выложу в интернете. Просто в чем была проблема не дать людям здание, вот этот зал, конференц-зал, принадлежит громаде Миста. И когда они захотят его использовать, они его могут использовать, только должны вас предупредить об этом, может у вас есть заседание, выконкома, сессии, мало ли какое мероприятие торжественное и просто Насколько... утрясти с вами дату. Я понял Сегодня Насколько... ничего не было, ни Насколько... сессии, ничего. Почему не дали людям зал? Насколько я знаю, на... насчет зала первый раз слышу, что э, ставился вопрос не э, на дня примещения. Это вообще нонсенс. Не знаю такого. Единственное, что мое мнение было такое, перенести, это мое мнение, потому что я, во-первых, отпуску раз, во-вторых, за месяц было объявлено о том, что здесь будет проводиться кубок мэра по шахматам, ну, сами понимаете, я не могу телефонном режиме, разговаривала с Кравченко. Она мне сказала, что ей быть вообще не нужна, потому что она уже отправила... Ей нужно было просто разрешение. Я сказал, что я все равно дам Виткович, пусть она, пожалуйста, посмотрит. Я прошу... В зале сейчас, как вы видели, и лестница лежит, и велосипед. Да вы сессии проводите в бардаке. И вы хотите сказать, что собрание люди с лестницами не могли провести? Они никому не мешали. Я вообще не понял...